Алянг, оно же Алианг, состоит из двух греческих слов «оли» – «все», и «аникос» – «непобедимый», то есть «все непобедимое», оно образовалось весной 1830 года греками-поселенцами, переехавшими из одноименной деревни Арзурумской области, при определении происхождения уровня знания родного языка и состояния религиозных верований жителей этой деревни несомненно надо учесть те кровавые 700 лет, которые грекам пришлось прожить с пришечьями на их родину из Азии ордами. Суть геройства и непобежденности греков Алянг в том, что они, пройдя через горнило дикой и необузданной машины разнородных племен Востока, не отступились от родной ортодоксии, при этом справедливо надо отметить, что жителями Алианг почти полностью был предан забвению родной язык. Это и понятно, так как по требованию гонителя, надо было пожертвовать одним из двух, языком или верой, благодаря умелой деятельности церкви и священнослужителей, греки, поступая более разумно, стали говорить на языке гонителя, а по ночам, тайна от османов исполняли религиозные требования ортодоксального толка. Данное название деревни дали их соседи, греки, наблюдая веками за их борьбой в среде курдов, татар, монголов, туркменов, они дали этому населенному пункту такое название. Думается, что название вполне к лицу этому народу, который, пройдя через огонь и пепелища, прибыл в единоверную Российскую империю с крестом и с надеждой выстроить храмы и продолжить традиции отцов. Первоначально их было 44 семьи, которые, разгрузив свои вещи на небольшом холмике возле маленькой речушки, стали думать о надежном обосновании. Они застали здесь развалины небольшого старого грузинского селения. Палатки свои греки расположили вокруг полноводного родника. Именно этот родник стал символом любви, единения и надежд, будучи мастерами различных строительных и каменотесных работ. Жители приступили к заготовке строительного камня для строительства небольшой церквушки немного выше родника. На сельском сходе было решено превратить этот гостеприимный родник в символ веры и места свободного звучания священных тайн ортодоксии. Фильм Одиссея Карагизова. Официальный канал. На Ютубе. Адиодиссей. Подписывайтесь, чтобы при выходе нового видео. Вы были в курсе.